Борьба за жизнь. Владимир Ильнийский из Киевской области болен сахарным диабетом в тяжелой форме. Жизненно необходимые препараты он получает в местной поликлинике, но, как говорят его родные, не все. Самостоятельно купить медикаменты семья не может, а врачи заявляют, на всех нуждающихся средств не хватает. Ситуацию разбиралась Ольга Соколовская. Ну, давай пока еще пять, там побачим сыночек. Давай. Держи, сыночек. Уколы инсулина, таблетки, анализ крови и так Каждый день сахарным диабетом Володя заболел еще малышом. Четыре года назад начались осложнения. Отказали почки, потом зрение, частично слух. И высокая дуже сахар. Из-за высокого сахара у меня сейчас ломает тело, выкручивает каждый сустав. Мне дуже хочется воды, но мне воды нельзя пить. Лишняя жидкость начинает набираться во всем теле. И набирается в легких, из-за этого я начинаю задыхаться. Володя получает минимальную пенсию, лечится амбулаторно. Ему, как инвалиду первой группы, по закону положен полный комплекс бесплатных медикаментов. Но львиную долю препаратов семья оплачивает самостоятельно. Когда Евгения в очередной раз обратилась за помощью главному врачу, ей ответили. это нам не перспективно. даже ветеринары не скажут. Можно подумать, что я все лекарь, не мать родила, не Сейчас Володя получает бесплатно только инсулин и рекормон, хотя список жизненно необходимых препаратов увеличивается каждый месяц. В поликлинике нам объяснили, больных много, а бюджет один. Володя и так забирает третью часть денег, которые выделяются на льготников всего района. что лечение цукрового тут очень дорого, а бюджет района не в спромозе обеспечить. У нас до 1047 Хворих с диабету. диабетом. Таких, как Володя, у нас еще четыре есть. У четыре детей с тяжелой формой цукрового ди диабета. В Министерстве здравоохранения на камеру ситуацию не прокомментировали, но в официальном письме пообещали. Во всем разберутся. Пока же Евгении нужно возвращать долги за медикаменты в 20 тысяч гривен. Женщина не знает, где брать такую сумму, но за жизнь сына будет бороться до конца. Ольга Соколовская, Юрий Романюк. Подробности телеканал Интер.